Декоративный электрокамин, выполненный в ретро-стиле. Эффект пламени весьма реалистичный. Имеются часы. Часы идут. Корпус камина выполнен из пластика под бронзу. Имеется вот такое кольцо для переноски либо подвешивания. Питание камина при помощи вот такого USB кабеля. Блок питания в комплекте не идет. Он подойдет от любого мобильного устройства, которое имеется у вас дома. Либо можно подцепить напрямик к компьютеру. Также имеется возможность установки батареек. Камин в таком случае становится более мобильным. Часы также питаются от обычной пальчиковой батарейки. Вот такой красавец придаст уют вашему дому. А вам всегда хорошее настроение.